вкусного всем чашао или американское название черсью известнейшее блюдо в китае это главное барбекю на столе не только китае но и жителей всей юго-восточной азии шашлык или американское барбекю в этой стране вообще не знают кстати американский собрат во многом поднабрался именно от этого способа приготовления мяса сам рецепт достаточно простой в сложности лишь в многочисленных ингредиентах мы даем классический рецепт соуса Часто не все из них используют. Если у вас трудности с приобретением всех ингредиентов, то можно купить готовый соус маринад чашау. А мы предлагаем не просто рецепт, а и домашний рецепт приготовления маринада. Сначала, конечно, необходимо мясо, достаточно постная мякоть. Лучше всего лопатка, она сочнее, но может быть и вырезка и задняя часть. И сам соус, который мы будем готовить из чеснока, имбиря растительного масла, лучше кунжутного или арахисового, мед, соевый светлый и темный соусы, смесь пяти специй, я о них рассказывал в рецепте тайской свинины тайпалу, соус хайсин, для китайского барбекю гораздо популярнее известного нам кетчупа. Щепотка соли и белый молотый перец, который можно заменить на черный. Соевая острая паста или можно заменить на ферментированный тофу. Это почти обязательные ингредиенты. Почти не обязательные. Это мальтоза или патока, устричный соус, шасинское вино, немного красного красителя, порошка из красного дрожжевого риса. Мясо порежем довольно большими кусками, толщиной полтора пальца примерно, чтобы и пропитаться успели и быстро прожариться, и вкус мяса сохранить. Нарезали и отложили на время. Приготовим соус. Мелко нарежем имбирь маленькими кубиками. И чеснок. Этот дуэт обязателен в абсолютном большинстве рецептов Китая. И будем варить соус. В кастрюльку нальем масло. Добавим светлые и темные соевые соусы. Темный более густой и более насыщенный. Устричный соус. Вкуснейший соус китайской традиции. Да еще и природный усилитель вкуса. Соус хайсин. Сладкий, пряный. Тоже на основе соевого соуса. Как и большинство соусов Юго-Восточной Азии. Соевую острую пасту. Вы ее можете и не добавлять, добавив в ферментированный тофу. Он менее острый, хотя и реже встречается. При этом имеет, назовем это так, специфический запах. Далее пошла мальтоза или мальтозная патока. Очень полезный по своим свойствам продукт, хоть и редко встречающийся в продаже. Она придаст лакированность соусу и блюду, похоже на мед, но гораздо менее сладкая и нейтральная по вкусу. Далее мед, естественный подсластитель, белый молотый перец, как я говорил, его можно заменить на черный. Но белый менее острый и имеет более мягкий аромат. А также смесь пяти специй. Тоже чудесный по аромату компонент. Можете присолить по вкусу и прогреваем смесь до растворения и смешения всех составляющих. Это сложный соус. Для облегчения его продают в готовом виде в китайских лавочках. Когда все смешали, добавьте чеснок и имбирь. Прогревайте до появления запаха чеснока или имбиря до первого кипения. Хотя запах у соуса такой насыщенный, что эти ноты надо еще постараться уловить. Уже пахнет так вкусно, ел бы только один соус. Затем в миску для маринования выложим мясо и зальем его еле теплым маринадом. Не весь маринад используйте, треть оставьте для приготовления. тщательно перемешали, чтобы все кусочки покрылись маринадом. Поставьте в холодильник на не менее чем 8 часов. Можно больше. Время маринования прошло, будем готовить. В духовом шкафу. Прогрейте его загодя до 175-180 градусов. Можно на решетке, а мы будем на шампурах. Над поддоном. Нальем в него воды, когда капли соуса легче смыть. Очень уж он липкий. И на шампуры нанижим кусочки мяса. Главное, чтобы шампура в шкаф поместились. Если нет, тогда решетка. И все равно поддон с водой капать будет интенсивно. И помните, мы оставляли треть соуса. Сейчас пришло время смазать им кусочки. Хорошенько покройте. Он вязкий, хорошо пристает. Смазали и отправляем в духовку на 10 минут. Затем достали. Перевернули. И еще раз смазали соусом. И еще на 10 минут. Еще раз достали. Перевернули. Смазали соусом и тем временем увеличите температуру в духовом шкафу до 200-210 градусов. Нам необходимо зажарить кусочки, чтобы слегка обуглить. Это блюдо должно иметь вид слегка обожженного. Таким оно должно быть по виду, красноватым и с легкой обожженность. 15 минут запекаем. Достали. Видите, все как требовалось. И красный цвет, хотя красителя у меня не было, и слегка обожжено. Красный цвет в китайской традиции символизирует счастье. Не зря это блюдо зачастую подают на новый ход. Минут 10 дайте постоять и можно подавать. Подают как правило с рисом. Очень аппетитный вид имеет чашау. Просто одна из визитных карточек кухни Китая. Сладковатый, солоноватый и слегка острый вкус в союзе с умопомрачительным ароматом и очень красивым видом это чашао, Именно такое барбекю едят китайцы, его продают даже в супермаркетах. Помимо самостоятельного блюда это компонент многих других рецептов. Нарезают тонкими кусочками небольшими пластинками и вы забалдеете. Маньманши что означает кушайте медленно, наслаждаясь. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!